Меня зовут Жанна Степановна Гапеева. Я приехала из Сум. Я страдала до знакомства с, с этим замечательным человеком. У меня была гипертония, ишемическая болезнь сердца, приступы тахикардии, давление зашкаливало за 220. Было очень тяжело. Каждую ночь, где-то в полтора, в час, я просыпалась от приступов тахикардии. Такое было состояние, вот вот умру, умру. Дышать нечем, плохое состояние. Потом я узнала, что в, газете, в рабочей газете прочитала, что есть вот такой замечательный человек, академик, который совместил традиционную и нетради... нетрадиционную медицину. Вот. И я попросила, позвонила по указанному телефону, мне прислали диск, я ознакомилась, а потом приехала сюда на это место и заказала препараты. Буквально после трех недель приема этих препаратов я почувствовала улучшение. У меня сразу появилась уверенность. А препараты лечат сам организм человека. Когда я почувствовала, что мне стало легче, я Знаю, что у меня две дочери, старшая и меньшая. Старшая дочь страдает, у нее лет 26 уже. Короче, она училась в Ленинграде, простудилась там со студенческих лет. И у нее аднексит, то есть воспаление женских органов. И она болела у меня сильно. И до последнего времени, пока я тоже заказала на нее препараты. И теперь вот сегодня привезли мы документы, которые подтверждают УЗИ о том, что она этого избавилась. Она когда Пошла на проверку, и врачи сказали, у вас ничего нет. Она не поверила. И настолько это ее удивило, что она 26 лет страдала этим заболеванием. У меньшей дочери тоже э, было нарушение менструального цикла. Она, э, дошло до того, что ее положили в больницу, предлагали делать операцию. Вот у нее до 19 дней задерж... были менструальный цикл длился. Это, конечно, это же потеря крови, это состояние здоровья. Сейчас у нее три дня, как у нормальных людей. Она чувствует себя хорошо. И у старшей дочери нет воспаления. Но мы периодически, через определенное время поддерживаем свой организм, обращаемся мы возвращаемся сюда. Ездить.